Визит в наш город областных и федеральных чиновников начался с площади Победы, и здесь состоялось торжественное возложение венков к мемориалу. В церемонии приняли участие заместитель полномочного представителя президента Российской Федерации в Центральном федеральном округе Мурат Зядиков, главный федеральный инспектор по Владимирской области Сергей Рыбаков, представители обеих ветвей городской власти и руководители общественных приемных нашего региона, включая Суздальский, Муромский, Судогодский, Александровский и другие районы. В этот же день городские, областные и федеральные чиновники возложили цветы к памятнику Георгия Шпагина. Центральным событием встречи с гостями города стало торжественное открытие обновленной общественной приемной на Фурманова. Ее руководитель Павел Григорьев провел экскурсию по отремонтированным помещениям и рассказал, что было сделано. Теперь вход в общественную приемную оборудован пандусом. Сама она состоит из большого холла и 2 залов. В помещениях стало светлее и уютнее. Все имеет свою смысловую нагрузку. Вот, положим, конференц-зал. Вот сейчас на данный момент там мы принимаем коллективные заявления с одной стороны, с другой стороны там принимает делегация. То, что есть такое понятие открытость, да, там можно проводить у нас видеоконференции. У Ковровской общественной приемной теперь есть и свой сайт, где каждый может оставить заявление, обратиться по интересующему его вопросу через интернет. Адрес сайта приемная-ковров.рф. Коллективное хозяйство крестьяне решили организовать своими силами. Коллективное хозяйство именем нашего президента Владимира Владимировича Путина. Почему решили назвать именем Владимира Владимировича Путина? Ну, так как мы доверяем своему президенту, мы верим в его, как говорится, все решения и постановления. Если люди сегодня надеются, и действительно путинский подход к решению проблем, он для нас основополагающий. И если люди надеются, что будет возрождение агропромышленного комплекса, конкретно, только приветствовать. Я, например, вот я говорю как гражданин России, не говорю там как региональный руководитель, там, не говорю человек, который там представляет Центральный федеральный округ. Мы с вами коллеги, я считаю, и это будет очень правильно. В этот же день была открыта первая региональная мобильная общественная приемная. Ее руководитель Валерий Ковалев. Приемная представляет собой большой автомобиль высокой проходимости. Изготовлен он в Великом Новгороде. С помощью этой чудо-машины можно легко добраться до любого населенного пункта области. Региональная мобильная общественная приемная единственная в Центральном федеральном округе. Но почему она появилась именно в нашем городе? Ковров у нас во всем первый в области. Так как-то все, что такое динамичное, подвижное, интересное, оно очень часто рождается в Коврове. Я честно скажу, это было какое-то обоюдное движение вот с главой города и района. Как-то вот мы, даже не сговариваясь, вышли на эту тему, и вот получилось. Мобильная общественная приемная пока будет работать в экспериментальном режиме. Сначала ее опробуют на Ковровском районе. Постепенно будет создан постоянный график работы. Обе общественные приемные по достоинству оценили высокие гости нашего города. Слова восхищения они высказали на круглом столе, который состоялся в администрации после торжественного открытия общественных приемных. Очень приятно, что город, во-первых, растет, что город развивается, что экономика не стоит на месте. Вот. А с учетом этого мы видим, как вы, можно так сказать, хорошо продуманным, общим миром создали такую великолепную общественную приемную. В создании этих общественных приемных действительно участвовало большое количество людей. Это прежде всего представители малого и среднего бизнеса. За оказанную общественным приемным помощь им вручили благодарственные письма. Среди награжденных был и директор общества с ограниченной ответственностью «Спектр», главный редактор телеканала Ковров ТВ Василий Горячев. Сегодняшние события мы, предприниматели, считаем, это хороший посыл полномочному представителю президента этой структуре, потому что она помогала нам в присвоении города воинской славы. И надеемся, что две эти приемные помогут жителям, как сегодня уже неоднократно говорили, решать все поставленные задачи, которые они ставят, и эти приемные будут осуществлять. Желаю всем здоровья и спасибо руководителям за наш такой скромный труд. Заместитель полномочного представителя президента Российской Федерации в Центральном федеральном округе Мурат Зядиков высоко оценил труд тех, кто работал над созданием общественных приемных. Я еще раз хочу поблагодарить руководство города, поблагодарить бизнес. Мы сейчас обратили внимание, что очень много
людей, которые занимаются непосредственно созданием рабочих мест, созданием условий. И это очень важно. Важно то, что у нас с вами город ковров – это уникальный город. И работать здесь просто, наверное, счастье. После торжественной части началась непосредственно работа круглого стола. В ходе собрания было уделено внимание тем направлениям, по которым должны работать общественные приемные нашей области и страны в целом. Первый из них – это рассмотрение заявлений граждан. Как заметил главный федеральный инспектор по Владимирской области Сергей Рыбаков, почти 50% заявлений в нашем регионе находят положительные решения. Те основные темы, по которым чаще всего обращаются, их я бы выделил 3. Первая тема, она понятна и известна всем, это жилищно-коммунальное хозяйство. И в жилищно-коммунальном хозяйстве львиную долю занимают обращения по теплоснабжению. Это и тарифы, это и перебои с теплом, это и работа котельных сетей, чего угодно, то, что касается тепла. Вторая тема по распространенности обращений – это здравоохранение. Достаточно много таких вопросов, которые условно я бы объединил претензиями людей к власти. Вот эта третья группа, она достаточно обширная, и с ней приходится часто разбираться. На круглом столе говорилось и о том, что общественные приемные должны взаимодействовать с общественными организациями, с ветеранами и молодежью. В скором времени будут подписаны законодательные акты, по которым в общественных приемных будет предоставляться бесплатная юридическая помощь. Все эти направления будут обязательно использоваться в деятельности социальных институтов нашего города. Напоминаем, что Ковровская общественная приемная находится на Фурманова, 37. Телефон для справок 340 39.